подписчики, сегодня мы разжигаем костер. Ночью, в 11 часов ночи. Вот. Ну, в 10, наверное, сколько, 11, наверное, точно есть. Ломай палки давай, что стоишь? Что ты не знаешь? Давай. Ну, возьми поменьше, что ты большую ломаешь. О. Ну, аккуратно складывай, аккуратно складывай в кучу. Нет, иначе. Сломал, потом в кучу сложил и дальше ломаешь. Раз. Вот, давай. Вот эти маленькие тоже потом. Я круто. Так, вот это. Да, все. Вот эти тоже маленькие, вот эти прям маленькие, которые.